Вітаю вас. Ми спілкуємось з Юрієм Горшковим, головою комітету НБУ із запобігання проведенню недобросовісних валютних операцій. Пане Юрію, я вітаю вас в нашому ефірі. Відразу перше запитання: чому саме зараз виникла потреба у створенні такого комітету? Добрий день. Основна причина, по якій національний банк вирішив створити такий комітет і вмішатися. более активно ситуацию, происходящую в данный момент на валютном рынке, в том, что паника, созданная недобросовестными участниками рынка, которых принято называть спекулянтами, уже перешла определенную границу, когда это можно было бы регулировать какими-то более спокойными методами. Ситуация, по сути, с курсом доллара нагнетена искусственно. Есть ряд людей, которые хотят на этом заработать сверхприбыль и, по сути, вовлекли практически всех граждан Украины в эту пирамиду. Но если в случае с финансовой пирамидой можно привлечь организаторов к ответственности, то, по сути, здесь все основные функции переложены на само население. Появляется публикация о том, что вот завтра курс будет там 10-12. Не приводится никаких, абсолютно никаких обоснований экономических, почему так должно быть. Люди, которые, естественно, переживают по поводу своих сбережений, начинают сразу стремиться скупить хоть какую-то валюту, хоть на какую-то сумму. Появляются, опять же, дополнительные недобросовестные участники рынка, которые начинают вводить лимиты по суммам продажи, которые начинают придерживать валюту, которые начинают искусственно завышать курс на фоне этих заявлений. В результате мы начинаем иметь панику на рынке. Введение налога сбора в пенсионный фонд прежде всего направлено на операции по обмену валюты на гривну. То есть основная причина и основная задумка введения этого налога, этого сбора, состоит в том, чтобы исключить спекулятивный характер операции покупки и продажи иностранной валюты. Операция прежде всего направлена на то, чтобы валюта покупалась. Людьми для естественных потребностей там для виїзду за границу, для оплати імпортних товарів і услуг, але ні в коем случае не для розкачування ситуації. Чи не означатиме введення даного збору автоматичне підвищення зростання курсу на ті ж самі 15%? Ні, збор вводиться на здачу валюти населення. То есть на повышение курса никоим образом это не отразится. Зазвичай такие жесткие кроки выкликают просто переведение операций в тень. В данной ситуации это будет уже не административное правонарушение, а уклонение от уплаты налогов. Если мы говорим об особо крупных суммах, то это будет уже и уголовная ответственность. А чему готівковый рынок? Адже межбанк за обсягами в разы перевершивает готівковый рынок. Да, на межбанке объем операций значительно выше, но э, межбанк не подвержен панике настолько сильно, как наличный сегмент. То есть э, операции на межбанке это прежде всего операции специализированных институтов, банков. Операции на наличном рынке это операции населения, которые слышат заявление о том, как я уже говорил, что курс будет 9, 10, 12. То есть если мы возьмем ситуации э, недавних лет, когда у нас действительно на волне вот, спекуляций и ажиотажа курс вырос там, до 9, 10, 11 гривен. И если мы посмотрим на результат, который люди получили потом, то мы увидим, что да, приходили, покупали по 10, покупали по 11, потом через неделю сдавали по 8. Есть люди, которые пытаются спровоцировать точно такую же ситуацию. Но все-таки потребен вплыв регулятора и на межбанк? С сегодняшнего дня вступила в действие норма, об обязательной продаже экспортерами 50% валютной выручки. По нашим расчетам этой суммы более чем достаточно для того, чтобы обеспечить валютный рынок. И основные наши действия сейчас будут направлены прежде всего на то, чтобы пресечь недобросовестные операции, пресечь спекуляции, как их принято у нас называть, пресечь разжигание паники на валютном рынке. Прежде всего для того, чтобы оградить население от недобросовестных действий некоторых участников рынка. Что будет с валютными депозитами граждан? Заканчивается термин, людина снимая с депозита доллары. Абсолютно никаких проблем. Если депозит э, находился в банке 30 и более дней, то э, обмен валюты на гривну в момент расторжения депозита будет проводиться без каких-либо потерь, без уплаты пошлины. Поэтому и проценты по депозитам, и сами депозиты будут возвращаться без каких-либо задержек по, той же, по тому же самому механизму, который был до этого. То есть депозитов это не коснется никак. Чи это податком такие новые финансовые инструменты как державник значейски зобов'язания? Операции по которым не будет взиматься уплата в пенсионный фонд, это расторжение депозита, окончание их там срока действия при условии, что депозит находился в банке не менее 30 дней. Проценты по этим депозитам, казначейские обязательства, облигации внутреннего государственного займа, как средства полученные по купону, так и средства от продажи и погашения этих обязательств. Также стоит отметить, что под уплату этой пошлины не попадают переводы из-за границы. Если размер этих переводов в гривневом эквиваленте не превышает 150 тысяч гривен на протяжении календарного месяца. Еще у нас дуже часто используются операции переведения сумм, благодейных сумм и сумм на за кордоном. Если операция не превышает 150 тысяч гривен в эквиваленте в течение месяца, как я уже сказал, она не облагается налогом. Если операция по перечислению данных средств пошла прямиком на счет той или иной организации, для которой она предназначалась. Точно такая же ситуация. Что делать гражданам, которые сейчас погашают раньше отриманные кредиты в иноземной валюте? Эта ситуация совершенно не касается покупки валюты. Они будут делать это точно так же, как они делали это раньше. Если человек едет в отряджение или тур поездку за кордон, меняет доллары, купует доллары, и потом за кордону привозит еще какую-то сумму в долларах. То есть она э, будет втрачать на спреде, и она еще и будет платить податок с этого? Предусмотрено несколько механизмов. То есть механизм первый. Человек, вернувшись из отпуска, может положить эти средства на депозиты, по истечении 30 дней э, снять эти средства с депозита, более того, процентами еще компенсировать определенные затраты на свой отпуск. Второй вариант, на который прежде всего обращает внимание Национальный банк, и который он прежде всего советует, это открывать платежную карточку международного образца, зачислять на нее гривну, которая будет конвертироваться в валюту страны пребывания. Чи не побоюється в Національному банку, що в країні можуть утворитися дві паралельних системи розрахунків: одна за великі якісь придбання машини, квартири, яка буде розраховуватись в умовних одиницях, зазвичай в доларах, і інша за більш дрібні покупки вже в національній валюті? Законом встановлено, що на території України єдиним законним платежним средством є українська гривня. Це во перше Во-вторых, Національним банком законом определено право вводить ограничения по суммам расчета в наличных. На данный момент Национальный банк очень активно изучает возможность введения такой нормы. Производится сейчас расчет суммы. В качестве примера могу привести буквально сегодня прошла информация о том, что правительство Испании, где действовала норма о том, что разрешен наличный расчет на сумму не более 3000 евро, сократило эту сумму до 2500 евро. Делается это с целью того, чтобы перевести расчеты в безналичную плоскость, для того, чтобы можно было, опять же, отслеживать недобросовестных граждан, которые не хотят платить налоги со своих операций. У нас есть полный комплекс мер, у нас есть определенные законом права, которые мы можем применять по отношению к рынку для того, чтобы вернуть ситуацию в нормальную плоскость и для того, чтобы перевести постепенно все расчеты из наличной формы в безналичную. Что делать громадянам с долларами, которые были придуманы раньше? Инструменты, которые на данный момент предлагает Национальный банк, это прежде всего казначейские обязательства. Выпускаются они номиналом по 500 долларов. Мультивалютные вклады, где э, сумма вклада привязана к изменению курса валют. Это покупка инвестиционных монет. То есть, в принципе, инструментов для вложения средств для добросовестных граждан Украины, которые хотят не только сохранить, но и приумножить свои сбережения, Национальный банк предусмотрел. Чи є то минимальная сумма, за которую начинается оподаткование? Нет. Облагаются абсолютно все операции, за исключением вышеперечисленных, которые касаются депозитов, ценных бумаг, переводов на оговоренную до этого сумму. Никаких там минимальных лимитов 50 там долларов, евро не будет. То есть облагаются абсолютно все суммы. Че выучали инициаторы законопроекту громадскую думку? Все приводно. Специалисты, банкиры говорят о том, что действительно население и рынок устали от спекуляций. Эта ситуация не может продолжаться бесконечно, потому что вымываются наши средства, вымываются наши резервы, резервы страны, только из-за того, что кто-то хочет заработать сверхприбыль. Это ненормальная ситуация, мы будем с этим бороться. Чи є в НБУ можливість проконтролювати виконання цього закону не лише в банках, а й в обмінних пунктах? Національний банк виступає, прежде всего, за то, щоб валютообмінні операції операції в касах банку. Тому всі наші усилия будуть направлені на то, щоб перевести валютообмінні операції в каси банківських учреждень. Переважна більшість багатих та впливових українців зберігають свої заощадження саме в іноземній валюті в доларах або євро. Чи не боїтеся ви з боку олігархів, таких багатих людей протидії цьому закону? Основна функція національного банку це забезпечення цінової стабільності і стабільності національної валюти. Тому національний банк буде прилагати максимум усилі для виконання поставлених перед ним задач. А може взагалі просто заборонити валютні операції і всі стануть користуватися лише національною валютою? Це слишком жорстка міра. В любом случае наши граждане выезжают за границу на отдых, на учебу, на лечение. Так или иначе, у нас открытое общество, мы перемещаемся по земному шару. Поэтому, ну, наверное, это чересчур жесткая мера, и мы не собираемся к ней прибегать. А есть еще у нас дуже много туристов, которые также будут приезжать в Украину и продавать валюту. Опыт проведения Евро показал, что это никоим образом не скажется на... Потому что практически все туристы приезжали с платежными картами и рассчитывались при помощи безналичных расчетов. И остальное запитание. Законопроект, когда он может быть принят и вступить в действие? Мы все надеемся, что он будет принят в самое ближайшее время. Ну, а в действие он вступит через 60 дней с момента его подписания. Що ж, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Спасибо вам, а глядачам я нагадаю, що Юрій Горшков, голова комітету НБУ із запобігання проведенню недобросовісних валютних операцій, був сьогодні нашим гостем. Це був ексклюзив на все добре і до зустрічі.